Ох. Папа шашлычки готовит. Ага. Папа, зачем так много дров? Ну, сегодня ж праздник Ивана Купалы. И чё? В этот праздник надо сжигать все старое и ненужное. Поэтому так много дров. А что мы будем сжигать-то? С чего начнем? Так а я вот думаю, сначала старое или ненужное? Папа, вообще-то не смешно. Не такие уж мы, знаешь, старые, и красивые. Мы нужные и умные, и стройные. Подкину еще чуть-чуть. У а Маши то вообще есть квадрик. мало. Да, и машина, и сама езжу даже. Ага, мама. давай, И давай, масло щас. меняю сама. Еще, мне кажется, дров надо.